Еврорадио. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Амаль год, пачынаючы з 4 сакавіка 2018 года, десяткі жыхароў Брэста штонядзелю выходзяць на цэнтральную плошчу свайго горада, плошчу Леніна, каб пакарміць голубоў. Такім чынам людзі выказваюць маўклівы пратэст супраць будаўніцтва побач з Брэстам акумулятарнага заводу iPower. Што праўда, гэтыя пратэсты пакуль што прывялі толькі да затрыманняў, штрафаў удзельнікаў гэтага кармлення, але ніяк не паўплывалі ні на рашэнне мясцовых уладаў іх пазіцыю, ні на пазіцыю уладальнікаў будучага завода. Тым не менш, людзі пайшлі далей і ад пратэстаў перайшлі да перадвыбарчай, я так не ведаю, агітацыі, не агітацыі, але ўдзелу, намеру ўдзелу у будучай перадвыбарчай гонцы. Менавіта таму гэтая тэма акумулятарная ў нашай сённяшняй праграме, бо, як вядома, па серадах о 15 гадзіне у нас такая выбарчая праграма адмысловая з будучымі патэнцыйнымі кандыдатамі ў прэзідэнты і дэпутаты. І вось сёння у нас такі патэнцыйны кандыдат у прэзідэнты і яго памочнік, гэта памочнік, народны рэпартёр Александр Кабанаў і народны кандыдат, я спадзяюся, у будучым Дем'ян Лепясевич. Добрый день, шановное господарство. Добрый день. Добрый день. Давайте пакуль, может быть, не да выбарчага марафону, а да ситуации у Брэсце. На сённяшні дзень якая сітуацыя з гэтым акумулятарным заводам? Що ж таки атрымліваецца данесці нейкім чынам сваю пазіцыю да мясцовага кіраўніцтва, да рэспубліканскага кіраўніцтва? Наколькі я ведаю, сёння перад нашым эфірам вы былі у міністэрстве аховы прыроды, так, і нешта спрабавалі давесці. Кто выкажется? Спадар... Я, можно выскажусь? Да, давайте, спадар Демьян. Значит, Змитер, можно так? Да, конечно. Первое, мы все-таки добились кое-чего. Первый шаг, чего мы считаем, что мы добились, завод должен был запуститься в сентябре месяце. Это было официально... 2018 года. Это было официально объявлено. Однако до сих пор он не запущен. Постоянно вносились изменения в проектную документацию, даже документы попали на повторную экологическую экспертизу. Сейчас, насколько мы знаем, должна проходить государственная стройэкспертиза повторно. Мы считаем, что это в том числе в результате наших вот таких вот протестов, назовем это так, по данному вопросу. То, что вы говорите, насколько получается диалог с властями, как раз-таки как такового диалога и нет, и не получается. И выйти на площадь кормить голубей нас как раз-таки сподвигло полное отсутствие реакции властей на наши письма, на наши запросы. Мы постоянно обращались к властям, что давайте проведем диалог, давайте встречу организуем, чтобы узнать, что происходит на самом деле с этим аккумуляторным заводом. Так вот, до первого кормления голубей с нами никто не разговаривал, не считая встречи 15 января, в Тельмах, которая прошла первая встреча с общественностью. Там ни на один наш вопрос конкретно не ответили. Мало того, договорились на той встрече, что iPower, заказчик, пригласит наш в офис, мы туда придем, в их офис придем и нас ознакомят с проектной документацией. Мы туда пришли, но нам отказали в предоставлении данной информации, прикрывшись эфемерным, что якобы мы узнаем какую-то коммерческую тайну. Это просто отговорка. И мы дальше начали обращаться ко всем властям, никто с нами не захотел разговаривать. После того, как прошли первое кормление голубей, с середины марта уже райисполком с нами организовал 2 встречи. Они были, на самом деле, уже было наподобие диалога, но диалог был неконструктивный. То есть абсолютно неконструктивный. Потом встречи опять прекратились. Когда мы предоставили 40 тысяч подписей, собрали, отправили их президенту.
Только после этого была организована комиссия. Значит, премьер-министром была данная комиссия организована, и она приехала под руководством первого заместителя министра И. Витальевны Малкиной, приехала в Брест, и состоялась встреча данной комиссии с общественностью. Еще до комиссии руководитель данной компании, владелец данной компании, подошел ко мне и сказал: ну, Демьян, теперь я надеюсь, что эта комиссия тебя убедит. То есть уже все будет хорошо. На самом деле, как сложилось впечатление, это любой человек может в этом убедиться, просмотрев ролики, как эта комиссия проходила. Просто приехали заболтать, сказать, что все хорошо. На самом деле никакого конструктива нет. О чем можно говорить, если первый замминистра на вопрос: вот законодательство требует вот такие-то выполнения норм, она ответила, что соблюдение норм нормативно-правовых актов и требований нормативно-правовых актов не являются обязательными. О чем дальше можно говорить, о какой результативности, о каком диалоге? Ну, можно далее говорить, что и выканание законов не является обовязковым. Александр, давайте вот крыху до протестов. Скажите, вот Демьян сказал, что пачаліся кармленні голубоў. Але вот з чаго яны пачаліся? Як яны пачаліся? Хто быў завадатарам, арганізатараў усяго этого вот такого народного руху? Ну, озвучили-то мы, в принципе, в прямом эфире с Сергеем Петрухиным на канале. Но я не считаю, что мы как бы вот эти протесты организовали, потому что мы не являемся какой-то там ведущей силой. Ну, по большому счету, я реально оцениваю события. То есть люди сами были против данного производства, поэтому люди и вышли. То есть не потому, что мы им сказали, да, там, давайте будем выходить, а потому что, ну, на сегодняшний момент такое общественное мнение. А так, да, первое кормление голубей произошло, значит, когда мы озвучили то, что если не начнут разбираться там по проблемам завода, то лично я, то есть я в эфире сказал, лично я выйду, значит, на площадь. После чего был задержан, значит, ВВС, там дали штраф. Вот. Ну и поэтому возникла такая идея, то есть абсолютно безобидная, если человек не может высказать свое мнение, хотя нам это гарантировано Конституцией, основным законом страны, значит, ну давайте тогда хотя бы будем выходить, кормить птиц, потому что для людей, которые могут туда прийти, это, по крайней мере, безопасно. Калі быў першы выход? Памятаеце дату? Не памятаеце? Не очень. Я да чаго вот задаў гэтае пытанне. Я калі рыхтаваўся да нашага эфіру, выпадкова знайшоў свой стары матэрыял. Ён выйшаў у нас на сайце 18 мая. Тады так называўся ён так: хто фінансуе пратэсты ў Брэсце, выкрываем выкрывальнікаў. Памятаеце, чыталі? Тады мы пачалося з таго, што ў сацыяльных сетках з'явіліся дакументы, якія выкрываюць сапраўдныя матывы пратэстаў у Брэсце, што, маўляў, ўсё праплочана, 6,5 там евро ўзялі на арганізацыю ўсіх гэтых вот пратэстаў. Ну вот, вы мне скажите шчыра, разбогатели добро на протестах? Дело в том, что этот документ, который был опубликован, это был на Романа Кисляка опубликован, что он там где-то получил. И не поделился с вами. Да, мы на него обиделись очень сильно, что это без нашего ведома вообще все прошло. Но на самом деле, как бы, если серьезно говорить, он написал заявление в Следственный комитет, по-моему, да, и проверка показала, что этот документ, это фейк полный. Вот. И мало того, постепенно пытались раздуть, я думаю, что это с ведома властей, пытались раздуть, что это все проплачено. То есть это шло и на уровне министерства, на уровне облсполкома, что это люди, которые проплачены поляками, что они там выходят за какие-то там печеньки, да. Но постепенно эта волна начала сходить. Почему-то, я не знаю. То есть сейчас больше пошла волна, они это все делали ради своих дальнейших каких-то политических уже выпадов. Вот сейчас уже идет такое. Ну, вот. Так зразумела, тому что у вас же оказалось політичные амбиции есть. Вот, Демьян, сапраўды, вот політичные амбиции маете? Дмитрий, я скажу так. Мы когда познакомились, во-первых, мы все между собой познакомились впервые, встретились на площадке возле завода iPower, когда узнали об этом всем. Познакомились именно уже там. Вот, и сплотила нас больше всего встреча в Тельмах, которая состоялась. Мы уже после нее начали плотно общаться друг с другом.
И первый наш был такой позыв или не позыв, первая позиция. Сразу много к нам политических деятелей начало обращаться. Давайте вместе, давайте что-то организовывать. Мы заняли четкую позицию, мы поговорили между собой, мы вне политики. А какие политичные деятели до вас звертались? Можно не будет... Кто на вас хотел нагреть руки? Политические деятели, так это назовем, местные. Ну, я не буду говорить нагрел руки. Брестские. Это некорректно будет сказано. Мы всем сказали: нет, ребята, мы далеко от политики, мы в политику не вмешиваемся. Это вопрос сугубо такой, в рамках законодательства решаемый. Мы видели все эти нарушения, мы говорили: ну так тут же даже двинуться никуда не может, потому что тут сплошные нарушения, мы спокойно это все докажем. В суде решим. Все решим, тут все с радостью мы сейчас подаем в суд и все вопросы закроем. Как оказалось, не все так просто. И суд не суд, и власти не власти. Мы с самой первой встречи начали говорить: зачем вы себя власти дискредитируете. У меня лично это было удивление. Когда те же самые встречи в райисполкоме проходили, я в открытую задавал вопрос: зачем вы так поступаете? Ведь на самом деле вот в документах по-другому говорится. Вы нарушили такой-то, такой-то пункт законодательства. Зачем вы как руководитель дискредитируете сейчас всю власть? Вертикаль власти полностью дискредитируете. На этот вопрос ответов тоже не было. И вот мы дистанцировались. Давайте, может, давайте, Демьяна, больше про политику немножечко, да? Да, то есть, Александр, дело в том, раскройте нам таямницы этой политичной брестской кухни. Значит, это, наверное, не тайна. Дело в том, что когда вот начинались эти протесты, инициативная группа создалась ниоткуда. То есть это люди, которые практически все были друг с другом незнакомы. И это люди, которые никогда не были в политике. То есть это абсолютно различная категория людей. То есть там есть и врачи, и юристы, и инженера там, и так далее. И после какого-то определенного периода времени, значит, мое было предложение, что ребята... Из науку вы. Нет, это было... И голубей кормить вы. Значит, что, ребята, а почему бы нам не использовать такие рычаги, как, допустим, баллотироваться... Но речь шла именно о выборах в парламент, то есть в палатку нашу, да? Вот. Этот вопрос снялся с повестки дня, потому что сказали: нет, давайте мы все-таки в политику не лезем, вот нас интересует тема все-таки экологическая, нарушение законодательства. Этот вопрос сам по себе ушел. Но потом, через какое-то время, когда... Вот мы сейчас понимаем, мы сейчас от министра, да, что больше туда ездить нету смысла. Нету никакого смысла. Абсолютно, да. Что обращаться во все инстанции, нету смысла. И этот вопрос опять стал на повестку дня. Как нам дальше двигаться? И рассматривается такой вопрос, что либо участием в парламентских, либо президентских выборах. Это само всплыло на поверхность. А кандидатура как выбиралась? Скажем так, кандидатура еще не определена точно. Я напомню или акцентирую внимание, инициативная группа обратилась к общественности с предложением, что, во-первых, год мы работаем, и год на нас никаким образом не реагирует власть. То есть соблюдение законодательства не является обязательным. Как так? И нужно что-то предпринимать такое, чтобы все-таки законодательство было более главным, чем желание некоторых инвесторов. И после того, как ничего мы не можем побороть вот этот замкнутый круг, мы решили, что давайте спросим у общественности, что нам делать дальше. Мы не что нам делать дальше, а выходим с такой инициативой, что инициативная группа готова принять участие в выборах, кинуть свои силы, свою энергию, чтобы что-то поменять, что в наших силах. И если общественность на это отреагирует должным образом, то есть будет нормальная ответная реакция, мы определимся с кандидатом, у нас их несколько, в том числе, как уже было сказано, и я. Определимся с конкретным кандидатом и уже выдвинем этого кандидата и будем участвовать в президентской кампании. Мы перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинок на Еврорадио. Я нагадаю, что это сумесный стрим Еврорадио и Епромовы. В студии для вас працує Змітер Лукашук. Мои гости, громадские активисты с Бреста, Александр Кабанов и Демьян Липясевич. Слухайте, хутко вернемся. Моя любов тримає за плечі, моя любов готує нам вечір, моя любов у серці ховаю, моя любов
від раю до краю, моя любов, невідома дорога, пішки я йду. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Чарговае падлеткавае самагубства, зафіксаванае ў нашай краіне. 16гадовы Мікіта павесіўся на пажарнай лесвіцы Дома культуры. Раніцай 4 лютага адбылося гэта ў Быхаве. Жыхары горада гавораць пра няшчасныя каханні і канфлікты ў гімназіі. Дырэктарка гімназіі Людміла Яршова адмаўляецца гаварыць пра здарэнне. У аддзеле адукацыі Быхаўскага райвыканкама таксама ўстрымліваюцца ад каментараў, бо ідзе следства. Мікіту гадавалі маці і бабуля. За апошнія 1,5 гады гэта ўжо 3-я смерць непаўналетняга ў Быхаўскім раёне, а за апошнія паўгода 2-я. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу давядзення да самагубства. Пакуль ніякіх каментараў не даюць. У школах Беларусі плануюць увесці пасаду намесніка дырэктара па патрыятычным выхаванні да прызыўнай і медычнай падрыхтоўцы. Пра такія намеры абвясціў прадстаўнік Міністэрства абароны палкоўнік Дзеніс Фёдораў на сваёй прэс-канферэнцыі. Экс-міністр культуры і экс-амбасадар у Францыі Павел Латушка прызначаны дырэктарам Купалаўскага тэатра. Пра гэта пацвердзілі ў самім тэатры. Павел Латушка, нагадаю, скончыў юрыдычны факультэт, потым факультэт перападрыхтоўкі дыпламатаў, працаваў у МЗС, быў консулам, віцэ-консулам, потым амбасадарам у Польшчы ды ў Францыі. Да 13 градусаў цяпла чакаецца заўтра, 7 сакавіка, але будзе парывісты вецер ад 13 да 20 метраў на секунду па ўсёй тэрыторыі краіны. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. У мяне ў гасцях грамадскія актывісты з Брэста Дем'ян Лепясевіч і Александр Кабанаў. Абмяркоўваем магчымае вылучэнне ў якасці кандыдата на прэзідэнцкія выбары прадстаўніка ад супольнасці, народнай супольнасці Брэста. Але вот мне цікавы такі момант. Вы сказалі пра тое, што адразу хацелі адмежавацца ад палітычнага складніка, што, маўляў, гэта чыста экалагічныя такія, пратэсты, людзі выходзяць са сваімі экалагічнымі пытаннямі да ўлады, і палітыкі тут няма месца. Тым не менш, калі ўзгадаць, да прыкладу, антыдармаедскія пратэсты, якія таксама пачаліся з глыбіні, народныя пратэсты, палітычныя сілы не згубілі моманту і спрабавалі там-сям где-то узначаліць, скажем так, ці далучыцца да іх. Що ж таки не было спробы нейкіх палітычных сіл узначаліць, сказаць: так, Кабанаў, ну-ка пасунься, тут зараз выйдзе наперад, я не ведаю, які-небудзь вядомы палітык, ці хаця бы дапамагчы негалосна. Было что-нибудь такое, ці не, Александр? Нет, такого не было, чтобы кто-то подвигал и говорил: так, стоп, в сторону, ребята, и мы тут сейчас начнем. Потому что, во-первых, я считаю, что политики многие, они не в курсе этой проблематики. То есть, если инициативная группа, я изначально смотрел за всем этим протестом и понимал, что будет какой-то результат, будет резонанс, потому что люди очень глубоко в данной тематике. То есть, они не просто сказали: тут все плохо, а мы хотим, чтобы все было хорошо, и власти все, никакие. Они это доказали. То есть, доказали цифрами, фактами. Но начнем с того, что да, инициативная группа была, мы вне политики, мы в это не лезем, но я являюсь членом тоже инициативной группы данной, я понимал, что, и могу сейчас это откровенно сказать, что я понимал, что это уже какие-то, больше, то есть тут политика в любом случае замешана. Почему? Потому что мы все-таки выступаем против решения властей, да? В любом случае. То есть Лемишевский Лемишевским, но он пользуется тем, что ему дают разрешение, подписывают. Те же власти могли эти разрешения не подписать. Но это не стоит выпячивать, допустим, то есть не переводить чисто в политическую плоскость, это будет неправильно. Это, во-первых. Во-вторых, люди бы этого тоже не поняли. У нас люди немножко,
надо сказать откровенно, у нас люди, когда звучит само слово политика, они уже от этого пытаются отстраниться, а когда звучит слово оппозиция, да, то люди вообще пытаются убежать в сторону. Вот. Ну, я не знаю результат какой деятельности к этому привел, но это так на самом деле. Вот, поэтому ну, протест больше, конечно, экологический, даже на сегодняшний момент. Это больше экологический. И те люди, которые приходят на сегодняшний день на площадь кормить голубей, и те люди, которые идут маршем там, по Советской, они вне политики однозначно. Добре, ми зараз говорили про такі, ну, стандартні, ці, скажем, звиклі там політичні партії, рухи і так далі. Але, скажем, є та ж сама партія «Зелені», яка так само найперш про екологічну тематику говорить. От з імі нейкая така супраца була, ні, ці вот, і навіть це, коли партія, то значить це вот з нами не по шляху. Змитер, я, можно, задам ответный вопрос. А кто это такие? Уже год протеста, год нашего противоборства за наши права. Я ни одного человека с этой партии не знаю. Никто не сказал: ребята, какие у вас проблемы, мы такая-то партия, зеленые, мы давайте чем-то вам поможем, какие проблемы вас волнуют, давайте мы, может, разъясним какие-то моменты, может, не вы не все правильно тут излагаете. Нет. Господар Дмитрий Кучук, слухайте уважливо, это вам зараз скажут. Да, коли ласка. То есть, спасибо, я теперь знаю, что... Ну да, но на нас никто не выходил, то есть предложений никаких не было. Да, нас приезжали поддержать, ну, различные оппозиционные силы, больше с Минска, да, но это люди, которые имеют право приехать. То есть их такого, чтобы звонили, созванивались, приедьте, приглашали, такого не существует. Любой человек, у которого есть возможность, есть время, он имеет право, как гражданин Республики Беларусь, приехать и ну, поддержать, ну, допустим, попиариться тоже, почему бы нет. Пощелкаться на фоне этих голубей, потому что эта акция стала достаточно широко известна по всей стране. Почему бы нет? Это нормально. Достопримечательность Бреста. Да, вот я, до речі, ведаю таких політичних лідерів одних, які люблять робити фото своє, там, селфі з різними відомими персонами, міністрами, там, чиновниками. От з голубями Бреста фото ще немає, так розумію, їх. Это вы сейчас говорите правду, имеете в виду? Ну да. Ну, я их не замечал. Но дело в том, что я был не на всех. У меня там задерживали периодически, вот, но я их не видел. Дем'ян, ви сказали ад пачатку таксама вот про тое, што вот палітыка гэта не наша, тым не менш вот зараз вы не выключаеце таго, што магчыма вы будете гэтым народным кандыдатам ад Брэста, будь то на парламенцкіх ці на прэзідэнцкіх выбарах. Вот сама думка, што вот я інжынер, да ладно, стаў за вот мяне прымусілі, стаў грамадскім актывістам, але вот у палітыку вот эта вот трансформация у политика, накольки она легко вам давалась? Очень тяжело, могу сразу сказать. Когда чисто гипотетически рассуждали, это, наверное, начало лета было, что дальше делать, уже, ну, вроде как все сделали. Давайте, может, что-нибудь такое придумаем. Мы прям ругались, что нельзя, мы в политику не лезем, это принципиальное наше решение. Осенью, когда видно было, что просто, я буду говорить открытым текстом, забили болт на нас, то есть как есть, так есть. Вообще стали игнорировать полностью. Мы пошли там на более такие, как это правильно выразиться, нестандартные действия. Наших людей стали задерживать. Что власть таким образом, я считаю, из нас стала делать оппозиционеров. Я уже говорил, и моя четкая позиция. Власть из меня сделала оппозиционера сама, своими руками, своими действиями. Но я такой оппозиционер сейчас, как я есть. Стандартный, нестандартный, я не знаю. И власть своими действиями сейчас толкает, чтобы мы действительно принимали участие в этих выборах. И я скажу больше, сегодняшняя встреча у министра — это еще один пинок власти, наверное, правильно это назвать, пинок лично мне, чтобы я все-таки, я, например, в этой инициативной группе, когда будем голосовать, чтобы я свое слово отдал за выборы, за участие в выборах. Потому что себя так вести нельзя, и если к тебе обращаются с вопросом по существу, то надо отдавать ответ по существу, а не отвечать общими фразами. Вот вы, я так разумею, все ж таки от политики люди далекие, у політичних силах, рухах нідзе там удзелу не брали, у дыскусіях удзельнічаць, не удзельнічаць, у выборах, якія былі раней, таксама удзелу не прымалі. Але вот все ж таки вот гэтае, пра што нам даўно кажуць палітыкі, што выбараў няма.
вот гэта вас ніякім чынам не стрымлівае, што выбараў няма, ці вы яшчэ не сутыкаліся і таму думаеце, што выбары ёсць, выбор ёсць, і мы вот праз гэты выбор тут нечага зможам дамагчыся? Я лично считаю, что выборы есть, а выбора нет. Ну, это, наверное, так правильно сказать. Вот. И чтобы ходить голосовать за каких-то кандидатов, я 2 последних раза точно не ходил на выборы, потому что я не вижу, за кого голосовать. Я не вижу, чтобы можно было... Не вижу того кандидата, за которого я смог бы отдать свой голос, и он близкий мне был бы по духу или там по моим взглядам. Ну нет, и значит, а смысл туда ходить. Ну вот добра, што ёсць у нас людзі, якія яшчэ ў выбарчай сістэме Беларусі не расчараваліся і вераць, што галоўнае, каб было з каго выбіраць. Александр, а вот ваше меркаванне, все ж таки ёсць сэнс увязываться? Значит, смотрите, вот я... дело в том, что я состою в партии, то есть в УГП, да. Я участвовал сам как кандидат уже в 2 парламентских выборах и в местные советы. Я прошел это все не просто там сидя дома на диване, вот мы там где-то портрет повесили, а я участвовал полностью в всей кампании, участвовал в наблюдении, и я эту систему досконально уже понял, как это что работает. Вот, и поэтому мой опыт в данном вопросе, я считаю, что будет он неоценим, но я согласен, что выбора нет, да, выборов как таковых, то есть есть вывеска, там вот предвыборная кампания, там кто-то выбирает, есть участки, то есть бутафория выборов, она присутствует. Вот на что вы зараз говорите, это будущему, можно сказать, кандидату в президенты, вы его расчаровываете одразу? Надо, во-первых, надо информацию подавать объективно, чтобы человек потом не разочаровался. Лучше сейчас, да, но не потом. Но участие в этой кампании, я считаю, должно быть, потому что у нас, вы в курсе, да, что разъединилось общество, которое более так политизировано, что выборов нет, поэтому не участвуем в этом, либо выборов нет, поэтому надо как-то попытаться использовать эту кампанию для донесения своей точки зрения, там, и так далее. Вот. Я считаю, что надо участвовать в этой кампании по простой причине, что надо людям донести, что от вас зависит вообще, как мы будем жить. Вот именно от этого политического действия зависит будущее ваших детей, вас, зависят цены в магазинах, и привлечь к проблемам этой кампании в том числе, как считают голоса, как формируются участковые комиссии. Мы можем только участвовать, только участием, а не сидя и объявляя какой-то бойкот. Демьян? Это мой взгляд. Я хочу добавить, за вот этот год, который мы разбирали с аккумуляторным заводом, вскрылось столько нарушений законодательства, и самый главный вопрос, что законы не работают. Ничего страшного, если мы за год во время выборов, если примем такое решение, вскроем тот факт, что и выборов нету как таковых, что там не совсем все идет правильно. Может, для этого и стоит в том числе эту работу провести. Давайте я еще просто как вызначиться. Мы зараз все ж таки говорим, вот вы схиляетесь сами да уделу у якой выборчей кампании, парламентской или президентской? Президентской. На мой взгляд, лично у нас, чтобы вы понимали, у нас и зрители понимали наши, у нас все решает инициативная группа. То есть мы собираемся, обсуждаем, принимаем общее решение. И какое оно выносится, такое оно и будет. У нас нету такой самодеятельности, потому что я могу думать одно, Демьян может думать другое, там третий может думать третье. Вот. На мой взгляд, надо участвовать. У нас есть достойные кандидаты, на самом деле, и на президентские выборы. Люди, у которых есть поддержка, реальная поддержка населения, чего давно не было в Бресте. И есть, кандидаты и на парламентские кампании. И мы этот вопрос будем обсуждать, участвовать в президентской, в парламентской, либо в 2 кампаниях. То есть это все на повестке дня. Добра, тады у мяне такое пытанне. Ўсё ж таки, удзел у гэтых адной, другой ці абедзвюх адразу кампаніях. Найперш, для чаго? Каб заявіць пра праблемы, якія стаяць перад брышчанамі, праблемамі найперш звязанымі з гэтым заводам iPower, альбо і заявіць, але калі атрымаецца, то, скажем, калі пра парламенцкія выбары гаворым, то раптам здарыўся суд, то і мандат атрымаць. Вот якія мэты? І вот калі раптам скажуць, Кабанов, мандат, ты выйграл. Будете брать ці не, ці скажете, не, мне мандат не трэба, нам было галоўнае заявить про проблему? Я не уверен, что мне дадут мандат, зная мою позицию. Вот. Дело даже не в этом. То есть фантазировать сейчас смысла я не вижу. Да, то есть мэта уделу. Вот давайте вот это.
на мой взгляд, проблема гораздо глубже, ну, это опять же, на мой взгляд, чем просто аккумуляторный завод в Бресте, потому что есть проблема, кроме экологических, то есть Светлогорск, там, Могилев, Гомель, вот сейчас в Витебске обсуждают строить еще один завод, и сегодня у министра я поднимал эту тему, что у нас, ну, как бы появляется все больше и больше предприятий таких потенциально опасных, да, вот, но проблема-то не только в этом, проблема вообще в управлении страной, ну, как созданы наши органы власти, что добиться, на самом деле, добиться какой-то правды не только по поводу завода или добиться каких-то решений, ну, практически невозможно. Если решение принято наверху, что бы то ни было, мнение людей уже, ну, не считается абсолютно. Вот. И как раз в Бресте, вот даже Мясникович обратил проблему, ну, на проблему Бреста, и на то, как работают активисты, что в Бресте появились те люди, которые начинают вникать в эту проблему, им это становится интересно. Вот. И поэтому эти компании используют в том числе, ну, и для популяризации, и для того, чтобы привлечь внимание людей, что проблем много, и только наше активное жизненное какое-то участие может эти проблемы сдвинуть с мертвой точки. Дем'ян, ну, ладно, Александр, ён палітычна ангажаваны чалавек, сябра АГП, ваше меркаванне, ўсё ж таки заявіць пра праблему ці і перамагчы? Значит, позиция инициативной группы состояла следующая, что раз проблему нас власти не слышат, мы хотим поднять решение этой проблемы на более высокий уровень. Все равно пласт проблем в организации всего поднялся, его нужно как-то закрывать, этот пласт проблем. И мы решили таким образом решить две проблемы или решить две задачи. Первая задача, конечно же, притягнуть внимание к нашей проблеме на более высоком уровне. Вот. И вторая задача, мы решили все-таки действительно искренне обратиться к общественности и сказать, что предложить, что вы посмотрите, поддержите вы нас, поддерживаете ли вы нас в наших стремлениях в этом направлении. То есть вторая проблема, которую я только что сказал, если общество нас не поддержит, конечно, мы никуда дальше и двигаться не будем, потому что участвовать в шоу мы не собираемся. Ну, добра, вот выборчая кампания, регистрация инициативной группы, сбор подписов, вы собрали необходные 100 тысяч для регистрации, сдали, зарегистрировались. То есть вот пойдете до конца и до певного этапа? Конечно, если мы примем решение, что участвовать в этом, но останавливаться мы точно не намерены. Это, ну, мое личное мнение. Но я думаю, что мы это еще будем обсуждать, потому что нюансов очень много, на самом деле. Александр, вы, как человек політично досвідчений у выборах, скажите, вот наколькі реально за народного кандидата в Бресте собрать необходную колькость голосов для подписов для регистрации, ну и увогуле зладить нормальную кампанию. То есть есть людские и финансовые ресурсы на проведение кампании? Ну, по поводу финансовых ресурсов, я считаю, что сейчас, если активно подключать соцсети, да, подключать блогеров, подключать людей, которые, ну, скажем, которые готовы будут работать в данной кампании, то сбор подписей, в принципе, это не проблематично. Хотя у многих, ну, насколько вы знаете, вот проблемы возникают со сбором, вот, но в принципе это не самая главная проблема. Да? Гораздо более важная проблема, на мой взгляд, это желание людей активно поучаствовать в данной кампании вообще. То есть в качестве наблюдателей, в качестве членов участковой комиссии. Ну, добро, вы ожидания это бачите? Вы знаете, на сегодняшний момент то, что происходит в Бресте, то именно в Бресте, это возможно. В других регионах мы пока не можем сделать какую-то социологическую выборку. Добре, і коротко, скажем, коалицию с іншими політичними структурами подчас виборчої кампанії будете вступать, не? А еще даже не принято решение, будем ли мы выдвигать своего кандидата, поэтому сейчас, наверное, рано об этом говорить. Ну, бачите, что есть некие близкие до вас силы, ці все ж таки сами самостойно со своими лозунгами, идеями, проблемами, болем своим? Я думаю, что мы уже с инициативной группой этот вопрос обсуждали предварительно. Если мы примем решение участвовать и выдвигать своего кандидата, первое, что мы сделаем, начнем формировать команду и привлекать профессионалов. Я имею в виду экономистов и прочих политологов, которые бы принимали участие в нашей процедуре.
Ну а дальше вместе с ними будем вырабатывать какие-то решения. Сейчас об этом очень зарано говорить. Дякую вялікі. Я нагадаю, што ў нас в эфіры сёння былі Дем'ян Лепясевіч, Александр Кабанаў, грамадскія актывісты з Брэста, якія, магчыма, ператворацца з грамадскіх у палітычных лідараў нашай краіны. Дарэчы, Александр Лукашенко так і пачынаў з народна. Так што і вы народны, можна сказаць, кандыдат будете. Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайте, в 16:05 у нас у гостях галоўны рэдактор Тутбай Марына Золотова. Слухайте і глядзіце.